Высоко в горах, где облака касаются острых вершин скал, расположен город, который на протяжении столетий оставался невидимым для мира. Представьте себе, массивные каменные дома, храмы и площади возведены на узком горном хребте на высоте около 2400 метров над уровнем моря. Стены сложены из гигантских гранитных блоков, подогнанных друг к другу с такой точностью, что между ними невозможно просунуть даже тонкий лист бумаги. Самое поразительное заключается в том, что народ, создавший это архитектурное чудо, не знал железных инструментов, не использовал подъемные краны, не имел колесных повозок и тягловых животных. Речь идет о Мачу-Пикчу, потерянном городе инков, который и сегодня ставит перед учеными больше загадок, чем дает ответов. Как древние мастера сумели поднять многотонные камни на крутую вершину и создать сооружения, пережившие 5 веков землетрясений, ливней и оползней? Мы попытаемся заглянуть за каменные стены этого города и понять, какие тайны скрывают его опустевшие храмы и лестницы, парящие среди облаков. История Мачу-Пикчу начинается примерно 550 лет назад, во времена правления великого инкского правителя Пачакутека, который решил возвести для себя загородную резиденцию, скрытую от посторонних глаз. Место для строительства выбрали максимально труднодоступное. Со всех сторон глубокие ущелья, внизу бурлит горная река, а вокруг возвышаются острые пики Анд. У инков не было письменности в привычном нам виде, они не создавали чертежей и книг, но при этом обладали поразительным инженерным мышлением, во многом опередившим свое время. Самые важные секреты города скрыты не в стенах, а под ними. Чтобы предотвратить сползание построек во время проливных дождей, строители создали под землей сложнейшую дренажную систему и насыпали многослойный фундамент из щебня, гравия и песка. По оценкам исследователей, почти 2/3 всех усилий при строительстве Мачу-Пикчу были направлены именно на создание этого невидимого основания. Благодаря такому подходу город стоит на своем месте и сегодня, несмотря на тысячи мощных тропических ливней. Основным строительным материалом стал серый гранит, который добывали прямо здесь же, на вершине горы, в естественном карьере. Огромные куски скалы отделяли с помощью простого, но эффективного метода. В естественные трещины забивали сухие деревянные клинья и обильно поливали их водой. Дерево разбухало, постепенно разламывая камень. Однако до сих пор остается загадкой, как эти многотонные глыбы затем обрабатывали и перемещали к месту строительства. Инки не просто укладывали камни друг на друга, они тщательно шлифовали каждый блок и придавали ему неправильную форму, чтобы элементы сцеплялись между собой, словно детали сложного конструктора. Во время землетрясений такая кладка не разрушалась, а лишь слегка вибрировала, после чего камни сами возвращались на свои места. Каждый поворот тропы, каждое окно и каждая стена в городе были продуманы и связаны с движением Солнца по небосводу. Более 400 лет Мачу-Пикчу оставался скрытым от цивилизации, что кажется почти невероятным, учитывая его расположение всего в 100 километрах от Куско, бывшей столицы империи инков. Когда в XVI веке испанские конкистадоры вторглись в эти земли, их приход привел к уничтожению множества памятников и изменению облика целых регионов. Однако Мачу-Пикчу словно растворился в облаках. Испанцы слышали легенды о затерянных городах в джунглях, но крутые склоны и густая растительность сделали это место практически недосягаемым. Ни один солдат в тяжелых доспехах не смог пробраться через отвесные скалы и непроходимые леса, скрывавшие древние тропы. В результате город избежал разграбления и сохранил свой первозданный вид. Со временем даже местные жители начали воспринимать каменные руины высоко в горах как часть древних мифов.
Все изменилось в июле 1911 года, когда американский историк и исследователь Хайрам Бингем прибыл в Перу в поисках Вилькабамбы, последнего оплота сопротивления инков испанцам. Он не был профессиональным археологом, но обладал неутолимой жаждой открытий и поддержкой Ельского университета. Местные крестьяне рассказывали ему о руинах на вершине горы под названием Мачу-Пикчу, что на языке кичуа означает «старая гора». 24 июля, в холодный и дождливый день, Бингем в сопровождении местного сержанта и 10-летнего мальчика-пастуха по имени Паблито начал подъем. Мальчик знал дорогу, поскольку его семья жила неподалеку и использовала древние террасы для земледелия, даже не осознавая их истинного происхождения. Подъем был изнурительным. Путешественникам приходилось буквально карабкаться по отвесным скалам, цепляясь за корни деревьев. Когда они достигли плато, скрытого туманом, Бингем замер от изумления. Из густых зарослей джунглей выступали величественные стены из светлого гранита, а деревья прорастали сквозь окна и дверные проемы. Качество кладки было настолько совершенным, что создавалось впечатление, будто город покинули совсем недавно. В своем дневнике Бингем писал, что не мог поверить увиденному. В этом забытом Богом месте находились лучшие образцы каменного зодчества, какие он когда-либо видел. Он часами бродил по лабиринтам улиц, очищая руками вековую грязь с идеально отполированных поверхностей. Его поразило полное отсутствие следов европейского влияния, ни крестов, ни перестроек в испанском стиле. Город оказался настоящей капсулой времени. Однако Бингем допустил серьезную ошибку, приняв Мачу-Пикчу за Вилькабамбу, что на десятилетия ввело историков в заблуждение. Позднее выяснилось, что настоящая Вилькабамба находилась гораздо глубже в джунглях и выглядела куда скромнее. Масштабные раскопки привели к обнаружению сотен человеческих останков, большинство из которых принадлежали женщинам, что породило миф о городе солнечных дев. После публикации фотографий в журнале National Geographic в 1913 году Мачу-Пикчу стал мировой сенсацией. Ученые столкнулись с вопросами. Как цивилизация без железа и тягловых животных смогла создать подобное, и почему город был покинут на пике своего расцвета? Постепенно стало ясно, что город был построен по единому замыслу и не являлся обычной крепостью, а представлял собой сакральное пространство, где земля соединялась с небом. Открытия омрачили споры о судьбе вывезенных артефактов. Тысячи предметов были отправлены в США и возвращались в Перу лишь спустя столетия. Ученым предстояло понять, как без кранов, тросов и металлических инструментов инки работали с гранитом, используя лишь каменные молоты, бронзовые зубила и деревянные приспособления. Они применяли сухую кладку, при которой каждый блок имел уникальную форму с множеством граней и соединялся с соседними камнями через выступы и пазы. Такая технология позволяла стенам танцевать во время землетрясений, поглощая энергию толчков. Транспортировка глыб весом более 20 тонн осуществлялась с помощью канатов, наклонных плоскостей, бревен и рычагов, а после установки временные выступы стачивались. Инки создавали здания, которые словно продолжали саму гору, не нарушая ее целостности. Город представлял собой сложный живой организм с террасами, которые предотвращали эрозию, создавали микроклимат и позволяли прокормить до 800 человек. Уникальная система водоснабжения доставляла воду из горного источника по каналу длиной около 750 метров в 16 фонтанов. При этом чистая вода была полностью отделена от дренажных потоков. Даже во время сильнейших ливней вода мгновенно уходила в подземные стоки. Инки идеально вписали город в ландшафт, превращая валуны в элементы стен и алтарей. Мачу-Пикчу был четко разделен на жилую и священную зоны и служил резиденцией императора
и знати, вмещая до 1000 человек. Храм Солнца с полукруглыми стенами и алтарем, освещаемым лучом в день солнцестояния, доказывает глубокие астрономические знания инков. Под ним располагалась королевская гробница, а храм 3 окон символизировал мифическое происхождение народа. Центральным элементом города стала Интиуатана — священный камень, ориентированный по сторонам света, к которому, по вере жрецов, было привязано солнце. Жизнь в городе подчинялась строгому порядку, ритуалам и природным циклам. Несмотря на свое величие, Мачу-Пикчу просуществовал чуть более века и был покинут около 1572 года без следов разрушений. Вероятными причинами стали эпидемии, гражданская война и крах центральной власти. Перед уходом инки разрушили главную дорогу, чтобы скрыть город от врагов. Он превратился в призрак, затерянный в облаках, о котором знали лишь немногие семьи. Сегодня Мачу-Пикчу признан одним из новых чудес света, но продолжает хранить тайны. Под землей обнаруживаются скрытые полости и помещения, а многие технологии инков остаются непонятыми. История этого города напоминает, что истинное величие цивилизации заключается не в богатстве, а в умении жить в гармонии с природой и создавать то, что переживает века, войны и катастрофы, доказывая, что для человеческого таланта и упорства нет ничего невозможного. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.